Просто ненавижу, когда нам в гости приезжают дети. Что может быть просто хуже этого? Вроде бы приехали, сначала все нормально, с ними мамка. Потом, когда мамки сядут болтать, начнут беситься, говорить, а можно эту твою игрушку? Можно я в компьютере поиграю в своем? А у тебя новая игра, давай сюда что-нибудь скачаем? Нет! Не скачаем, потому что вы уже как-то скачали. Я потом компьютер полгода чинил. И мне тоже, значит, родственники такие, можно эти гоночки скачаю? Я думаю, ну ладно, пускай скачать, ничего страшного. Скачал он мне, сразу троян на следующий день вылез. Извините, у меня компьютер не работает, ничего не фурычит, зато дети счастливые. У-у-у. Самое главное, правильно, больше я вас никогда к себе не пущу.